24 січня поточного року облисила три Трикопці водій автомобіля Кія, 52-річний Олександр, житель Республіки Білорусь, не вибрав спершної швидкості руху, не врахував дорожніх умов, здійснив зіткнення з двома автомобілями Ренокенго та Вазікою. В результаті чого пасажир автомобіля кія 52 52-річний житель Білорусі, отримав тілесні ушкодження, з яким був доставлений в центральну районну лікарню міста Костопель. Ми їхали із міста Кінська. Мы как только пересекли границу, муж сразу сказал, обалдеть, гололед. Ехали скорость 10, 20, 30. О, когда мы сюда подъехали, ну там где-то выехали с Костопля, колонна сюда, колонна туда тьма, и вот же это еще огромное счастье, что никто не превысил скорость. Лед натуральный, ни разу не посыпали. Вот сейчас мы уже стоим, 11 раз сыпят, вот уже едут и расчищают, и все на свете. Не, не, сплошной гололед. Я говорю, вот мы едем, муж все время говорит, слушайте, обалдеть. Он сравнивает наши дороги. Слушайте, ну это вообще как так можно? Трое Я вас, муж и, и друг муж. Он нас ровно в больницу договорились с врачами для обследования. Совершенно не посыпанная. И меня машину вынесла, зад вынес на встречную полосу. Ну так и произошла авария. И не повезли...